медицинский центр оснащен компьютерной томографией, цифровым рентгеновским аппаратом, ультразвуковым и эндоскопическим оборудованием. Это новый учебно-лечебный и научный комплекс КГМА в Баткенской области. В открытии центра принял участие президент Садыр Джапаров. Особенно хочется отметить, что преимуществом этой клиники является возможность совмещения учебы и получения практического опыта. У студентов будет возможность работать под руководством профессоров, а местные жители смогут получать качественную консультацию медработников. В последние годы медакадемия получила особый статус, расширенные полномочия и одновременно взяла на себя большую ответственность, войдя в число 5 ведущих университетов страны. В традициях нашего народа всегда было глубочайшее уважение к профессии врача. Существует мудрая поговорка «Чыныгы дабагерлер кудайга жакын» – истинные целители, близкие к Богу. Именно поэтому мы обязаны оказывать им должное уважение. В своем обращении к баткенцам президент отметил, что не только жители Баткена, но и весь народ Кыргызстана испытывает радость от того, что в преддверии праздника Ноурус, символизирующего весеннее равноденствие и обновление природы, вопросы по границам страны были полностью разрешены. Границы Кыргызстана начинаются с Баткена, и любые волнения в этом регионе затрагивают всю страну. Уверен, что теперь с окончательным уточнением границ этот вопрос закрыт. Государство не оставит без поддержки жителей Баткена, которым приходится переселяться. Власти возьмут на себя строительство современных домов, создавая для них комфортные условия для жизни. Отныне кыргызско-таджикская граница станет границей мира, безопасности и добрососедского сотрудничества. В Баткене воцарится мирная жизнь, народ обретет спокойствие. Президент осмотрел новое здание, ознакомился с современным медицинским оборудованием, установленным в учреждении, и побеседовал с персоналом учебно-лечебного и научного комплекса. В клинике есть стационар на 76 коек, общежитие на 96 мест и современный конференц-зал, рассчитанный на 160 человек. На строительство клиники было израсходовано 292 миллиона сомов, а на медицинское оборудование 99 миллионов. По инициативе президента был построен, это заложена капсула президентом, для того, чтобы все студенты, которые учатся в медакадемии, проходили практику. И вот эта клиника позволит, чтобы наши студенты, ординаторы непосредственно сами работали, а наши преподаватели вахтенным методом будут приезжать сюда, профессора, доценты, консультировать всех больных, которые нуждаются в помощи. Президент выразил благодарность руководству и коллективу учебного заведения за их значительный вклад в развитие системы здравоохранения страны. Также он поблагодарил иностранных инвесторов, которые профинансировали строительство студенческого общежития на 96 мест, а также строителей. Фундамент комплекса был заложен в 2022 году. Проект строительства разработали в рамках национальной программы развития Кыргызстана до 2026 года для реализации концепции региональной политики. Общая площадь комплекса 5300 квадратных метров. Сметная стоимость только самого здания составляет 300 миллионов сомов, а оборудование порядка на 100 миллионов сомов. Надо отметить, что такого комплекса нет ни в какой области, только в Баткенской. Кроме этого, в онлайн-формате с участием президента состоялось открытие 2 центров семейной медицины в Леликском районе. Также в Баткенской области состоялось открытие 4 школ и 1 детского сада. Это школа Таян, рассчитанная на 150 мест в селе Таян Баткенского района. Здесь учатся 227 учеников и работает 22 преподавателя. Строительство школы началось в январе 2024 года. Нам очень нужна была новая школа. Новое учебное заведение соответствует всем современным стандартам. Здесь созданы очень хорошие условия. Я уверена, теперь мы сможем усовершенствовать методику преподавания и улучшить качество школьного образования. В Кадамджайском районе открыли 2 новые школы. Одна из них – школа номер 41 имени Сатарова на 275 мест. Сбылась давняя мечта и жителя села Караджигач, где открылась новая школа Дайкан, рассчитанная на 375 мест. Строительство школы началось в 2023 году. Спортивный зал, столовая, новые кабинеты. Теперь здесь есть все условия для получения качественного образования. Также
Также в Баткенской области в городе Кадамджай состоялось открытие одного детского сада. Дошкольное учебное заведение рассчитано на 90 мест. Сметная стоимость более 19 миллионов сомов. Капитальная реконструкция детского сада «Ромашка» началась в январе 2024 года. Для этого были привлечены средства в размере 19 миллионов 366 тысяч сомов. Финансирование было за счет средств, направленных на развитие Баткенской области. Как отметили в Министерстве строительства, архитектуры и жилищно-коммунального хозяйства, на строительство 15 новых социальных объектов по стране было затрачено 1,5 миллиарда сомов из государственного бюджета. Также президент с рабочей поездкой посетил Ошскую область, где состоялось открытие заводов по производству кирпича и обогащенного угля в селе Ташары Карасуйского района. Садыр Джапаров подчеркнул, что привлечение инвестиций, включая частные фонды и банковские вложения, укрепляет доверие бизнес-сообщества к экономической политике государства и демонстрирует другим инвесторам, что Кыргызстан открыт для новых производств. В стране созданы благоприятные условия для реализации крупных бизнес-проектов. Өлкөнү өнүктүрүүдө орчундуу роль ойной турган өнөр жайышканаларынын ачылышы албетте кубаттоого аларлык көрүнүш. Самое главное, развитие промышленности в регионах является стратегическим приоритетом. Такие проекты способствуют укреплению стабильности экономики, снижению зависимости от импорта строительных материалов и созданию новых возможностей для роста и развития. Ставя перед собой большие цели и открывая новые заводы в районе, подается отличный пример для других предпринимателей, вдохновляя их на создание новых идей и возможностей в сфере промышленного развития. Пусть работа заводов будет успешной, пусть они станут конкурентоспособным и технологически продвинутым производством. Пусть труд, вложенный в этот проект, принесет еще больше благополучия и процветания. Торжественная церемония разрезания ленты, официальный запуск предприятия для президента был продемонстрирован полный автоматизированный цикл изготовления продукции, начиная от подготовки сырья и заканчивая упаковкой готовой продукции. Этот инвестиционный проект реализован на сумму более 9 миллионов долларов, который обеспечит 250 рабочих мест для жителей Карасуйского района. Планируется выпуск 50 миллионов кирпичей и производство 600 тысяч тонн угольной продукции в год. Assalomu alaykum, tag'in bir jolu. Yaxshimi, yaxshi turasizlarmi? Rahmat. Yaxshi. Sizlarmi? Rahmat. Tinch bo'lsangizlar bo'ladi. Rahmat sizga, sizga rahmat tashrif buyurganlarga. El uchun azam xizmat qildilar. El uchun og'izlarda qoldirdilar. Tarixda. Keng rahmat. Qo'ldan kelishincha harakat qilyapmiz. Tinchlik bo'lsa, stabillik bo'lsa, ana bar bo'ladi. Ikki so'z bilan saylaysizlar. Biz yaxshilab ishlayotganini ko'ramiz. Также Садыр Джапаров побеседовал с местными жителями, которые выразили благодарность за его внимание к региону, поддержку инициатив и реализацию важных социальных и инфраструктурных проектов. Кундуз Кадатаверский Кукульбеков, Фалато 24, итоги недели.